давайте, ребятки, мы искупаем нашу девочку. Где наша дюймовочка? Она моя, сейчас она умрет. Давай тогда мы ее быстренько посадим в эту лодочку. Сажай ее в лодочку. Смотри, она ныряет. Ой, как она хорошо ныряет. Она очень долго ныряет. А может быть, мы сделаем с тобой пеночку погуще? И будем искать детишек? Включи, пожалуйста, водичку в кране, чтобы у нас пенка пошла. Давай. Сделай сильно. Вот так мы пустили. Сейчас пойдет сильная пенка, ребята. Вы готовы? А ты готова, Анжелина? Да? Только вода очень полная. Нет, у нас еще есть много места там для пеночки. Пусть пенка образовывается. Ребят, скажите, сколько игрушек вы успели насчитать в раковине? Давайте найдем все игрушки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Давай, Масяня, покажи, кто там у нас спрятался под Смотри. пеночкой. Это кто? Гека. Гека. А где у нас Маршал? Я вижу только одну лапу, которая выглядывает. Кажется, Маршал потерялся. Смотри, Олег. Я ничего не вижу. Я ничего не вижу. Ой, какой полный. Можно выключить уже водичку. Я ничего не вижу. Спасите, помогите. Спасите, папа, бабушка, дедушка. Помогите. Мой меня. Мой, сказала, мой меня. Еще мой меня. Ой, давай я тебя поглажу, чтобы ты не чихала. Хорошо. Ой, какой ужас.